Привет, меня зовут Богдан, я из Кременчуга, закончил Харьковский авиационный институт, ХАИ. Еще четыре года назад я подумал о том, чтобы как-то попасть в CG, потому что мне это очень нравилось, и в целом в университете у меня было 3 моделирование и я как-то загорелся этой идеей. И начал искать разные курсы, вообще, что мне делать, видеоуроки. Ну, как-то видеоуроки были, но их было очень много. И поэтому я как-то подумал, э, структурированно получить информацию. И ВКонтакте еще <laughs> наткнулся на э, рекламку. Вот, и говорили, что вот, если хочешь стартануть, то приходи к нам. И я тогда пришел на фабрику, был большой event. Э, очень понравилось, было много людей, думаю, ничего себе, вот это вот я попал, круто. Эм, ну и все, я пришел на буткемп, самый-самый первый запуск здесь. Эм, ну, мне очень понравилось. Было, конечно, сложновато, хотя я даже проходил до этого курса ну, такой небольшой мини-курс, э, в целом больше по тому, как создавать примитивы какие-то и какой-то интерфейс. Все остальное я уже выучил здесь. В целом на курсе мне, ну как среднее было, в средней тяжести, потому что э, до этого я уже изучил какой-то интерфейс на какие-то подводные камни самой э, не то что профессии, а освоение программ. Вот. На них натыкался, потом переставал этим заниматься, думаю, все, я не хочу, потом опять возвращался. Ну, в итоге все-таки я решил пойти на курсы. Вот, и там все остальное получил. То есть, ну, на будкемпе было в некоторых моментах достаточно непросто. Те темы, как раз, которые я не понимал, в принципе, я вот только вот здесь уже более-менее начал понимать, как, как что работает. Не знаю, мне больше нравится как раз именно то, что связано с интерьером и экстерьером. То есть моделинг, он мне ну как, нравится, но я больше за то, чтобы уметь какие-то формы создавать, но не так, чтобы прям очень-очень сильно там выделывать какие-то детали в моделировании. Вот ну, мне как-то больше нравится добавить детали в интерьер и еще что-то где-то. Преимущество это то, что ты можешь очень-очень быстро стартануть в профессии. В принципе, проходя самому какие-то курсы, не курсы, точнее, а туториалы, видеоуроки, это займет достаточно много времени. Намного больше, чем курс, который максимально сжат в один месяц, да, и ты каждый день сидишь, ты приходишь, вот и как full-time работаешь, и, естественно, ты более организованными, так как уже есть какая-то структура, да, и ты не можешь от нее отходить. Но, естественно, ты, если ты от нее отойдешь, то, в принципе, тогда ну, иди дальше, что творилось, смотри. <laughs> вот. В команде в любом случае ты будешь развиваться быстрее. И именно вот это я в тот момент и хотел. То есть я в любом случае тогда искал какую-то компанию. Вот. А как попасть в компанию, а не как? Потому что ты ничего не знаешь, ничего не умеешь, и, и все, нужно учиться. И тут получилось, что все совпало. Ты можешь и выучиться, и, в принципе, на стажировку попасть. А в тот момент, когда я начинал, это был вот как раз первый будкем, и, в принципе, я думал, что вот сейчас, как я приду, как стартанул, потому что я себе накрутил, что я там уже супер классный, наверное, что-то умею. Вот. А даже если взять тот же IT, то туда нужно, чтобы попасть очень крепким специалистом быть. Со старта вряд ли будешь получать какие-то нормальные, отменяемые деньги. Вот. И здесь я купил свои курсы за 4 месяца, наверное, да. Но Тогда было как-то все сыровато, а уже как раз после вот этих четырех месяцев полгода, да, наверное, когда все уже пошло по налаженной какой-то системе, и ребята тогда начали уже зарабатывать прям с первого месяца вот то сколько я копил за четыре, в принципе, да, сейчас ребята за один месяц покупают каким вот, вот, вообще спокойно. Проекты бывают разные. В основном я сейчас делаю интерьеры и продуктовую визуализацию. Э, продуктовая визуализация это когда мы показываем какой-то объект, допустим, тумбочка или кровать в уже жилом каком-то помещении, то есть как оно будет смотреться вот, и насколько заказчик сможет это продать. Вот. Э, еще делаю побольше проекты, то есть open space, жилые помещения, спальни, living room, вот. визуализацию в основном. То есть дизайн я когда-то делал, вот, но мне больше нравится по а, готовому какому-то дизайну, потому что ты можешь больше наработать какую-то насмотренность от уже состоявшихся дизайнеров, которые, в принципе, уже намного больше знают, чем ты. И мне это вот интересно, наработать такой опыт. Uh -huh. Анимацию не делаешь? Анимацию умею делать, и иногда бывает, и попадает. Вот. Но это очень редко, потому что тот пул заказчиков, который у нас сейчас есть, они делают анимацию, но достаточно редко. Uh -huh. Ну и это достаточно затратный такой вот процесс. В целом, как и для компьютера, так и в целом для специальностей. Наверное, самый-самый вот такой объемный и трудный процесс. Перспективы этой профессии достаточно большие. Ну и в целом вот для меня, да, я эм, очень кайфую от э, того, что я делаю. Эм, мне нравится делать и интерьеры, и экстерьеры. Вот. Ну, наверное, все-таки хочется... Чуть-чуть больше перейти в экстерьеры, но вот делая самостоятельно какие-то проекты чисто для себя, потому что я понимаю, что эм, в экстерьере нужно намного больше э, вот, знаний, познаний, настроек. Вот, эм, это очень такой творческий процесс. Э, и пока что я для себя понимаю, что я не делаю здесь супер продающую картинку на экстерьерах в интерьерах, да, в интерьерах получается, а экстерьеры я пока что жду того момента, вот, когда все-таки я доработаю свои навыки вот, и вот, возьму за них. Да, сейчас стало после карантина. Во время карантина даже тоже у нас были какие-то заказы. То есть ну, было не так уж много, но, по-моему, мы месяца два или три посидели, что так, плюс-минус, что-то там приходили какие-то заказы, но было их много А после карантина прям очень-очень стало все хорошо, даже, можно сказать, лучше, чем до него. Потому что все начали все-таки входить в более-менее нормальный режим для себя и понимать, что все-таки карантин карантином, а удаленно все-таки можно работать. Вдохновение для меня это вот как раз когда ты не работаешь, да, и не сидишь перед компом, а если ты убираешь на природу, я уже почувствовал по себе, что получил, наверное, какую-то профдеформацию, потому что смотришь на разные объекты, как они себя вообще ведут в живой природе, ну и в целом как-то по-другому смотришь, и что ли, намного красивее все вокруг становится, вот. Смотришь на какую-то архитектуру, на просто обычную природу и видишь ее вообще в других красках. То есть, допустим, те же закаты, я там раньше смотрел, там было бы прикольно. А сейчас прямо вообще, вообще прикольно. Я бы посоветовал, вот, ну, есть люди, в принципе, очень сомневающиеся по жизни, да, вот, они не знают, что им делать, ну, просто начните чем-то заниматься, да, то есть, если э, вы наткнулись даже вот на рекламу CGI School, и там есть у ребят, если вы запросите, точнее, если вы захотите пойти на курсы, то есть бесплатные, по-моему, 4 урока, вот, их проходите, можете посмотреть еще какие-то мастер-классы, -мастер и на них же поймете, нравится вам или нет. Ну, то есть я реально горел этой профессией, мне нравилось, и поэтому я и пошел, то есть... А те, кто не знают, непонятно, что-то э, а стоит, а не стоит, ну начните, пробуйте. В любом случае, в любой профессии, если вы не начнете ничего делать, то вы никогда и не узнаете. Все. Спасибо. Молодец.